Ну, об институте я могу сказать очень мало, потому что я там была гостем один раз, по-моему, и один раз в институте проводилось обсуждение книги Лидии Корнеевны «Софья Петровна». Очень интересно мне было услышать все, что там происходило, и об этом подумать. Я думаю, что и надеюсь, что жажда просвещения неистребима. Как всегда мама цитировала, как говорил Маршак, что надо разложить костер, а огонь упадет сверху. Вот если раскладываются такие костры, чем и занимается, наверное, и Свято-Филаретовский институт, то там, наверное, есть и увлеченная молодежь, и жажда просвещения, и все это присутствует. То, что я видела вот за те немногие разы, когда я там была, это подтверждает полностью.